Вітаю вас з роковиною 45-ї річниці нашого пансіонату. Дорогі гості, ми вітаємо вас на цьому святі і бажаємо, щоб ви були усміхнені, веселі і щоб все, щоб вам сподобалось. Будьте щасливі завжди. Праздник починається! Ровно 45 лет назад, в мае месяце 1972 началось заселение корпуса, который был сдан в декабре 1971 года. И началось это нелегкая, иногда веселая, иногда не очень, иногда сложная, иногда простая это жизнь людей, которые здесь находились. А на сегодняшний момент у нас имеется 316 жителей, не только пожилые люди, но среди них находятся и люди других возрастных групп, и имеющие инвалидность. Сегодняшний праздник это уже тоже можно сказать, не совсем юбилейный, но он очередной, ежегодный. Он уже вошел и стал традиционным. Это богатье дружбы. Живем как одной большой семьей. В принципе, и праздник так планировался, как объединение, как обмен, как понимание и взаимопонимание, что сейчас очень важно. Принимают участие жители других пансионатов, это Запорожской области. Сегодня приехали к нам и Кировский пансионат, и Преславский, и это не только жители, это и артисты. Любіть Україну усі наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Мы все подготавливаем к приготовлению каши. Ждем, когда закипит водичка. Каждый год приезжаем на этот праздник. Мы приехали с коллективом, с таким маленьким. Это моя помощница, она будет здесь помогать. И ребята будут выступать. Очень приятно, тепло встречают. И я считаю, что такие праздники нужны. И люди отдыхают и душой, и особенно в таком преклонном возрасте. Им приятно, конечно. Богатье дружбы – это костер, который будет зажжен в окончании праздника. Но и традиционная готовка кулеша. Кулеша командами разными. Команды из сотрудников, команды из гостей, команды из жителей. Сегодня нам приехали казаки со своими лошадьми и из подопечных, те, которые могут прокатиться на этих лошадях. Не только подопечные, но и сотрудники тоже имеют такую возможность. Это общий праздник, не только живущих здесь, но и тех, кто здесь работает. Зачем я приезжаю? Тут у меня друзья, тут много чего. Оно ж на одном месте не сидится, я же такой человек. Как говорят, всю Европу объездил и Азию. Молодежь и возим. Надо с ним, не надо от них отставать никуда. Если их не будет, то мы вообще состаримся в 2 раза больше.